Всем привет, ребята! С вами я, Король, и сегодня мы будем делать котер. Это с модом, а мы не будем с модом делать. Мы будем нормальный котер делать. Это сломаем и ставим блок. И все повсюду на 2-2 копаем. Кругом, кругом. Теперь возьмем обычный снег и на 3-3 вставляем. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 2, 3, 1, 2, 3. Вот. Теперь возьмем обычный земля, ставим здесь, здесь, здесь и здесь. Возьмем стойка для брони и ровно вот. Сейчас нужно ровно ставить. Вот так вот. Здесь тоже нужно ровно ставить. Вот так вот. Вот так вот. И вот так вот. Все. Это ровно. Ну типа да, ровно. Возьмем обычный поршень. Ставим здесь 1 штук. И на 2-2 все вставляем. 2-2. 2. Ой. Вот. Ну. Видели, я неосторожно был и сломал. Здесь и... Ну, вот такой красивой штучка получается. Возьмем redstone блок или любой активатор. Активируем. Сначала сломаем поршень, потом redstone блок. Здесь тоже. Все. Ну, должна быть вот так вот. Здесь точно. Очень аккуратно, аккуратно надо это сделать все. Вот так вот. Вот здесь забыл. Вот такой вот. Теперь возьмем и все вставляем обратно. Вот так. Теперь можно сломать эти блоки. Очень аккуратно надо все сделать. И вместо них ставить... Ой! Обычные. Ну, вот так вот. Вот так вот. Так вот. И... Видите, круг получился. Стекло нужно нам. Теперь идем. Это сейчас покажу. Немножечко вот так. Вот, все. Нужно повсюду вот ставить поршни. Дурацкие поршни. Это вообще ты поршни. Ой, застрял. Ну, прикольно было. И что? Ну ладно, ну. Ой, блин, надо один. Простите меня. Простите. Простите 100 раз. Нужно было один ряд вверх. Вот так вот. Все. Теперь ставим земля. Можете другой блок ставить. И активация. Все.
Простите. Вот так. Это зачем почему-то здесь не ставим? Ну, ладно. Вот так. Теперь возьмем стекло и ставим. Вот так вот. Теперь еще разочек активируем. Активируем. Что со мной? И вы видите, тут какие-то маленькие. Вот. Это все сломаем. Вот так. Возьмем голова скелетона и вот так вот ставим. Ставим, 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 ставим. Это для пикника можно даже говорить. Возьмем зажигалку и вуаля. Теперь этот и этот будем сравнивать. Это маленький такой тупой, даже не видно. А это настоящий такой. Ну, видите, да, по-моему, все круто. И это безопасно, можно и такой что-то пикник сделать в Майнкрафте. Ну, у меня такой видео получился. С вами был я, Кор. Всем удачи, всем пока. 2 костер. Ура, у меня 2 костер. Всем пока, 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 пока.